Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня 26 декабря 2022 года, и я бы хотел поговорить вот о чем. О том, что у нас тут в Германии так называемые русские немцы до сих пор находятся те, кто поддерживает агрессивную войну против Украины и террористическую банду ФСБ. Итак, я понимаю принцип, если это наш сукин сын, неважно, насколько он плох, все-таки это наш сукин сын. Это можно понять. Этот принцип работает в отношении многих и очень часто его применяют. Давайте разберемся, является ли война, агрессивная преступная война против Украины русской войной. То есть выгодная русской, да, ее ведут русские, в ней участвуют русские, в ней совершают преступления русские по большей части. И как бы она ведется от имени русских. В этом нет никаких спорных моментов. С этим мы согласны. Но вопрос, насколько выгодна русским вот эта война. Как мы видим, выгоды, очевидно, нет никакой. Просто только одни убытки, которые на поколение русские будут своим детям передавать эти убытки, эти контрибуции, эти компенсации, которые их страна и их дети, внуки будут возмещать украинским, чеченским, сирийским, грузинским и другим. Давайте посмотрим, кто такой Путин. Почему русские поддерживают его? Ведь Путин, террорист Путин и банда ФСБ в лице Патрушева, Путина и других террористов пришли к власти именно запугав и убив русских женщин, детей и стариков. Я не являюсь чеченским националистом, но даже если я был бы чеченским националистом, как себя Путин называет русским националистом, я бы даже в таком случае не смог бы убивать чеченских женщин, детей и стариков ради какого-то величия, мнимого величия чеченского народа. Но Путин это делает, он убивает русских, он взрывает русских. Если вы не верите, если вы хотите сказать, что какой-то чеченец в Германии сидит и вам рассказывает, что это дома взрывали чеченцы в 1999 году, когда было убито 307 русских женщин, детей и стариков, и не только русских, там и в Дагестане дом был взорван в Буйнакске. Не слушайте меня, не надо мне доверять. Посмотрите, например, Алексея Пивоварова, редакция. 2 года назад где-то вышло у него это видео про взрывы домов 99-го. И почитайте комментарии, там несколько миллионов просмотров и несколько тысяч комментариев. Посмотрите, все русские знают, что дома в 99 году взрывали террористическая банда ФСБ. Давайте послушаем другого русского, Литвиненко, ФСБшника, который непосредственно прямо указывал на то, что его бывшее учреждение занималось убийством русских. Давайте посмотрим, что стало с Анной Политковской, которая помогала чеченцам, которых обвинили в этих взрывах и убивали, и которая тоже не верила, что за этими взрывами стояли чеченцы. Так как абсолютно, почти 100% доказано в прямом эфире, да, и на канале НТВ в независимом расследовании того периода 99 года, или уже конца 99-го, или в начале 2000-го была эта передача снята, убитый Щекочихин, убитый Головин и многие другие, Илюшенков, по-моему, депутат был, да, такой, который очень ратовал за восстановление Советского Союза, как, впрочем, сейчас и Путин. Но при всем при этом он, по крайней мере, был категорически против убийства русских женщин, детей и стариков. Поэтому, русские, если вы поддерживаете Путина и войну в Украине против Украины, вашей страны или вашей бывшей страны, если вы живете здесь, в Германии, то вы поддерживаете не русских. Вы поддерживаете террористическую банду ФСБ. Да, ею заправляют, возглавляют в основном русские империалисты. И это идея, которую они продают вам, за то, чтобы вас грабить. Да, вас, ваших отцов, дедов, которые накопили все имущество, они фактически захватили. И сейчас являются полноценными, полноправными, единственными, конечно, полноправными их назовешь с трудом, но незаконными, но полноправными владельцами фактически всей Российской Федерации. Поэтому, русские, если вы считаете, что вы за русских,
то вы должны быть в окопе рядом с теми русскими, которые воюют за Украину, а не против. Подумайте над этим. Всего самого хорошего, друзья.